здоровый национализм, альтруистичный эгоизм, трезвящийся алкоголизм, неравнодушный пофигизм, оптимистичный пессимизм и романтический фашизм, семитский антисемитизм, чудесно пахнущий ванизм, как дружеский антагонизм, как православный коммунизм, сверхкровожадный пацифизм, атеистический теизм, как христианский сатанизм. Коль смысла больше нет в словах, гуляет ветер в головах. Зиг Хайль равно теперь привет. Все да считать отныне нет. Как суверенный демократ, совру я правду тебе, брат. Здоровый национализм, шизоидный IQ-славизм.